Мы когда с тобой выходили замуж, была фраза, что в горе и в радости. И когда я, когда я брал тебя в жены, мы у нас с тобой были в горе и в радости, и с пивом, и без пива, и надо делиться пивом. Там был маленький пункт. У нас с тобой была свадьба в один день вместе замужем. Да, ну, короче, в документе был маленький пункт, маленькими буквами, что ты должна делиться всегда с мужем пивом, даже если муж выпил его свое. Ты видела его? А? Видела? Не, не. Ну, иди пока перечитай. Ты же замужем.